Итак, всем привет, дорогие друзья! Как вы уже догадались, мы с вами находимся на вашем любимом дубовом хуторе. Поэтому всех приветствую, будет очень интересный выпуск. Вот это символ этого хутора, здоровенный дуб, который вот у самого основания раздваивается. Видите, какой мощный желудей. Просто иду, и они хрустят снизу. Здесь можно было кабанчика держать хорошего, и он бы питался бы абсолютно бесплатно. Ну и что, снова давайте вернемся к рубрике про погоду. В общем, сегодня погода нелетная, дождь, моросит такой, знаете, противный такой мелкий дождик. Еще ладно бы дождик, но очень холодно. Сегодня плюс 7, поэтому, складывая все эти условия, посмотрим, что мы сегодня сможем сделать. Хотя вчера мы планировали, нормально работы провести. Ну, видите, вот так вот нас подводит погода. Еще планируем сходить снова за грибами, но уже здесь, на хуторе. Посмотрим. Если нас погода не подведет, если ливня прям не будет, то мы сходим. Да, конечно, очень-очень быстро они подросли, поменялись. Уже яйца вроде как там несут, я видел у Юры. Надо будет сейчас у него спросить. Вот, сегодня мы обязательно что-то с вами приготовим вкусное. На костре, на огне. Вот, ну и вот, не терпится уже приступить скорее к работе, потому что прохладненько, уже прям руки замерзают. И надо двигаться, надо что-то делать. Поэтому идемте у хозяина спросим, что он нам сегодня придумал. Ступенечки, конечно, бомбические у Юры получились. Класс. Такие фактурные. Ого, ты это утеплился. Уже холодно. Прохладно, да? Такая погода. Так, что, где там у тебя дрова? Может, печь будем уже затапливать? Или давай... Надо по-любому. Или давай что-то делать, потому что... Не, ну делать-то по-любому что-то будем, но и печку-то затопить тоже необходимо. Да, потому что холодно как-то. Нет, Сколько? да и пошел погрелся. Плюс 7, плюс 8, да, сегодня? Утром было плюс 8. Ну, может быть, будет плюс 10 днем, но все равно зябко. Погода ужасная, а надо что-то делать. Юра, а это что такое? Это клещ. Клещ? Это лосиная муха это. Да? Смотри, Да, какая. их тут много. Я сейчас раз и съел. Это он ползет. Он же с крыльями летает. Да, вот только что на шею прилетел. Ползет, присасывается и крылья сбрасывает. Ты смотри какой. Не успел он сбросить крылья. А я уже его получил. Ну.
Все подоспело. Ёлы-палы. Смотри, у нас, короче, два блюда с тобой на выбор. Пенек может это принести. Не надо. Смотри, короче, вот это как донер, что ли, получился. Такой с мясом, с овощами внутри, ну теми, что есть. А вот это стейки просто на хлебушке поджаренном, кстати, тоже на углях. Что это, пробуй. Я не слышу хруста бизе. Ты слышал, как хрустит? Но он уже остыл чуть-чуть, видишь, пока это. Все равно. Вот. Это великолепно. Я тоже так думаю. А как ты тут думался? Да выпадает мясо. Когда думался, да просто что-то вот мы с тобой ходили, камни увидели плоские. Почему бы и нет? Еще изначально думал на решетке. Ну прикольно получилось. Знаешь что? Самое интересное, что оно не мариновалось, ничего. Ну, особо, да? Просто соль. Соль, приправа. Немножко приправа. Ну такое сочное прям. Сочная, обалденная. Чтобы вот было видно прям. Видите, прям сок с него течет. Не, ну Юра, как бы кто хорошо работает, да, вот хорошо ест. Согласен, я в этом полностью вот да. Правда? За двумя Да. руками. Да. Жалко, что нету жен сейчас с нами. Да. Детей, жен. Ну, видишь, тут каждый занимается своим делом. Жены дома с детьми пока, ну, они же не могут сюда. Согласен. Дети болеют. Ну да. Да, кстати, сейчас какой-то пик этот пошел заболеваемости. Ну, говорят, что Начало сезона, школа, садики и все. У нас вот 4 дня походили в сад до сих пор. у нас вот Герман тоже были в поликлинике-то. Снова с температурой. Ну, понимаешь, приходим мы в поликлинику, а там детей просто тьма. И каждый кашляет. Ну и что ты с ним? Да. Ну что, друзья, мы, наверное, будем уже заканчивать. Потому что есть и говорить это очень сложно. Ну и очень сложно не есть и говорить. Потому что хочется есть. Вот. Ну и просто молча есть тоже не очень. Все, друзья, встретимся с вами на нашей даче. Пока что всем пока. Пока-пока. Всем доброе утро, друзья. Как я и обещал, вы снова в гостях у меня на даче. Побывали мы на хуторе. И как-то так вот получилось, само собой, что ли. Не было времени как бы снимать. И вот получилось немое видео практически. Ну, не знаю, как вам, но мне очень понравилось. А вы напишите, пожалуйста, стоит ли мне пробовать вот такого вот формата снимать ролики. Но пока что идемте, я вам покажу, что было сделано за выходные, пока вы смотрели предыдущий мой ролик. Ну, вот занимались мы вот, собственно, чем. Меняли внешний вид нашего дома-шалаша. А именно зашивали вот эти вот, я так до сих пор не знаю, как они называются, торцевые планки, пусть будет так. Вот, с этой стороны. И вот с этой стороны
все это выглядит вот так. Ну или вот так. Что я буду делать сегодня? Эту сторону не успели мы закрепить. С одной стороны закрепили, а с другой нет. Догадайтесь, почему? Правильно, потому что стемнело. Вот, поэтому сейчас вот предстоит мне закрепить вот эту всю сторону и докрасить, вот видите, часть. Вот до сюда я докрасил, с самого низа, а вот эту часть не докрасил, потому что не было времени. Надо было, пока приезжал мой крестный, сделать с ним вместе высотные вот такие работы, а это я уже могу и один сделать. О том, как проводилась эта работа, вы увидите сейчас на ускоренной съемке под красивую музыку. А еще, друзья, вот не могу не похвастаться, что нам пришли уже наши панели. Все то, что на поддоне этом, его должно хватить на весь дом вместе с гаражом. Скоро, в ближайшем времени, уже начнем их монтаж на фасад дома и гаража. Ну и прям, не знаю, как вы, но мы в предвкушении изменений фасада нашего дома и вообще вида нашего двора. Мне кажется, это поменяет просто кардинально. Еще, кстати, сегодня вот мне предстоит немного привести в порядок двор, потому что, видите, уже зарос. Я думал, уже до зимы не нужно будет мне его косить. Вот, ну вот листья уже нападали. Ну, вообще сильно крупных работ я на сегодня, как вы заметили, не планирую, потому как завтра у меня день рождения, 3 октября. Хочется немножко поберечь силы, вот. А, нет, тут вижу у тебя такие, вазоны прям. Вот я вчера успела сделать, пока тебя дома не было. Это вот те перцы, которые, жгучие такие, да, прям сильно? Их надо домой забирать, им уже холодно. Кто-то приболел немножко после пересадки. Смотри, тут и фиолетовый, и желтенький, и оранжевый, и какие-то красные. Слушай, классно, а что они какие-то разноцветные должны быть? Они стоят, короче, сумасшедших денег, а мне как бы и выкинуть жалко, и забирать их никто мне не хочет, даже за бесплатно. Ты продаешь их, короче, да? Да не продаю. Чего? Отдаю Нам же надо даром. гараж как-то строить, Ань. Отдаю даром, заберите, а то выбрасывать жалко. Ясно. А еще у нас много-много на участке этих грибов редких, да, веселок, вот которые Пойдем, я покажу, туда сняли. по телефону болтала. Германа лопатку поднимаю, смотрю, там эти грибы растут. Аня меня зовет, иди сюда, иди сюда. Пошли. Тут Германа лопатка лежала, я ей начала баловаться и случайно нашла. Телефон болтала. Так ты еще перекапывай. Короче, смотри. Тут два этих, хоть бы их не повредить. Ого. Смотри, какое это огромное. Да. Ничего себе, до этого носки-то были маленькие.
Я таких еще больших ни разу не видел. Зачем они нам? Кто-то сегодня непонятно. будет кушать. Я их ем в теплице. Зачем они нам Вот растут? недавно мы нашли два яйца веселки. Вот таких два огромных. Тут высли. Я не знаю, откуда они у нас Ну, они вот взялись. песочницы, ну, постоянно вырастают, а это песок откуда? Колодец копали, С этого канализацию. участка, да, все с этого участка. Ну, оно ж под землей было. Ну да. Глубняка Вот смотри, там. Аня, вот многие, чтобы найти вот такие вот грибы веселки, ходят, ездят специально в леса, да, копают, вот. А у нас они прям растут на участке. Видишь, как нам повезло. Вообще говорят, что вот эта вот слизь, она обладает заживляющим эффектом. То есть, если у вас там где-то рана, то вот этой вот слизью можно помазать, и она заживляет. И в целом как бы грибы веселки, они полезны очень. Вот в прошлый раз мы сняли то, что я их ел, и многие писали, что ты нельзя, мы же там настойки делаем, спиртовые настойки делают, да, делают, ну, настойки, и они очень дорого стоят, но их можно и так есть. То есть кто-то делает настойки, это, ну, больше объемно, дольше хватит, а вот так вот сразу же сырым они не менее полезны, чем в настойках, а особенно для мужчин. Так что, вот. Почитайте, как бы сейчас 21 век, и очень-очень много информации. Я тоже раньше не знал, что они съедобные и как бы настолько полезны. Поэтому сразу же свеженькими оздоравливаемся. Вот такой вот он. Кто это? Балу. Если вы будете видеть этот ролик, то все со мной в порядке. Ну, у Германа подарков тут. Через день все что-то дарят. Что там у тебя? Иди покажи. Самосвал. Иди сюда. Покажи. Белорусского производства. Кстати, Сам не можешь понять, куда тебе тут Полесье. Что там у тебя? Ух ты, какая яркая. Красивая, да, все цвета радуги. Это чтоб эта машина везла все болезни. Все. Увезла она. Но он уже, это нормально, да? Слава Богу. Ну. Подписчики спрашивают, где пропал Рома. Почему так редко это попадается в кадре. Рома ж у нас в школу ходит. И в то время, когда мы снимаем, он всегда в школе уже во второй смене, да? Ну, а еще, подскажи, откуда у тебя ранения? Такие... Ранение. Это я случайно на асфальт упал. Болезнь, да, асфальтная? Вот кот тебе лечит, видишь, он к тебе это прижимается. Мне очень больше всего нравится в котах, то, что они такие мягкие, то, что они мурлычат. Да, это всем Особенно, так нравится. когда они маленькие, они так громко мурлычат. Ох, и любишь ты этого кота, да? Просто он пошести. А еще ж занимаешься плаванием, да? Усики. Ходишь и вот На ментальную арифметику. на ментальную арифметику, да. Поэтому время на отдых нет совсем, правда? Мы в последнее время решили с Ромой то, что нам надо физическую форму приводить в порядок. И начали отжиматься каждый день, да? Кто сколько сможет. Вот, максимум. Так что поэтому надо, видите, приучать детей следить за собой, за физическим своим состоянием. Ну и самому не сдавать. А то уже в последнее время что-то такой животик уже появляется. Ты уже в гараже, да, в своем орудуешь? Да, заставила ты меня их переложить. Ну да. Прочитала, что правильно их надо хранить не горизонтально, а вот так вот стоя вертикально. Покажешь, что там в коробке? Нет, секрет. Мы уже посмотрели, да, как они там выглядят. Или что, или покажем, давай. Эй, ладно, давай. Ну давай. Ладно, не будем. Прекрати, ну. Не, ну, так же ж неинтересно. Не, ну мы увидели только один лист вот достали, а он уже ж его надо смотреть на общем фоне, правда? Так с одного листа ничего это непонятно. Ну да. Ну, видно, что да, красивые, да, панельки. Смотри на глаза его.
Соседу дай поработать. Куда ты прятаться убежал? Стоит в калитку, стучит. Отходник. И убегать, постучал и убегать. Герман, заходи. Заходи, маме. Пацаны на хозяйстве, да? Да, у нас тут немного ЧП, выявленные при осмотре плановом. У вас обход, да? Да, в общем, не было воды у этих вот нижних перепелок, а все потому, что они, вот здесь не было у меня заглушки при монтаже, вот и когда поилки делал, заглушечки не было. Я сделал вот такую из перчатки, как бы с резиновой, они ее проклюнули. Сейчас мы это дело устраним. Это все, конечно, интересно, но тут яйцо откатывается от нас. Ну, О, так вот всё. доставай. Пришла сюда показаться. Смотри, клюется еще. Глянь, нападает на меня. А это не клюется. Белые, они гораздо крупнее, но они добрее. Вот как-то вот за ними что-то я не замечал, ну, агрессии вот как от тех. И вот они какие-то суетные такие, ну, больше, а эти как бы спокойнее. Вот те что-то начинают прыгать, видишь, вот там вот. Суету наводят, Ну. да? А эти такие большие, спокойненькие, ходят себе. Дай Герману потрогать одну кучу. Какой довольный. Ты должен все своими руками, да, потрогать. Правда, яйца пособирать. Ага, птичку потрогать. Так, все, друзья, восстановили мы перепелку в воду. Сейчас я немножко раздуваю листья, пособираю. Ну и надо, короче, за участком немножко привести в порядок, а то вдруг кто-то завтра в гости, да, приедет. У нас тут это, как бы бардак, Беспредел. беспредел. Помощь надо. Конечно. Гера. На руки. Я за няньку. Да, эта штука. Спросишь, ты чё, мы переоделись? Да просто так. Справишься? Можем себе позволить, да? Все, Ну, я я поехала косить. Вы гуляйте.
3 инструмента, 3 садовых инвентаря у нас работают с одного аккумулятора. Я еще планирую все-таки расширить и приобрести себе кусторез. Вот. Такой же фирмы Greenworks. Ну а ссылочки мы оставим в описании. По-моему, даже дети. Все, поеду выгружать. Где нос? Нос, да. А где у котика нос? Сейчас мы узнаем. Котик не глупый. Продолжим незаконченную мной работу. Я думаю, я быстро очень справлюсь. Единственное, что сейчас мне придется лестницу оттуда перенести на эту сторону. Мы это делали вдвоем с дядькой, а сейчас мне придется это делать одному. Ну, я делаю это не первый раз, потому тяжело, но у меня получится обязательно. Начну я подшивать, наверное, снизу вверх, закручивая, соблюдаем, стараемся шаг между саморезами, чтобы везде было это одинаковым. Ну и угольником немного разворот контролируем. Еще пару саморезиков надо вкрутить. И все. И эта задача будет уже выполнена. Останется еще подкрасить. Поднимаясь, все хрустит. Уже возраст. В напряге постоянно. Ну вот и последний саморезик. Закручен. Я не могу вам не показать эти виды сверху. Класс, сегодня такое небо красивое. Все видно так отсюда. Ну, здесь балкончик, конечно, было бы неплохо. Но, наверное, вряд ли мы будем его сделать. Хочется уже делать то, что есть. Сегодня выкосил двор. Видите, какой там зелененький. А вот там вот гнездо услов, помните? Которые давно уже улетели. И отсюда его видно как на ладони прямо. И лесок наш, возле которого мы очень часто гуляем. Ну все, друзья, я, наверное, буду уже заканчивать. Подытожим этот ролик. Съездили мы вместе с вами на Дубовый хутор Ячеклавочек. Поработали, поснимали, приготовили вкусное мясо на углях.
И, в принципе, этот ролик у нас получился почти немой. Ну, как вы мечтали многие. Так случайно вообще получилось, то, что решили вот такой ролик снять. Вот. Поработали дома, доделали недоделки, которые у нас остались. И все. И будем готовиться к моему дню рождения. Ничего там особенного у нас празднования не будет. Просто скушаем тортик, наверное. Поэтому все, друзья. Будем уже заканчивать это видео. Всем пока, до новых встреч. Вы были в гостях у Алика на даче. Всем пока.